На подоконнике тлеет плошка, дочка зубрит твазыто измы. В кресле, свернувшись, уснула кошка, четырехцветный комочек жизни. Запах покоя, герани, сушки, час умилительный, предвечерний, передо мною раскрытый Пушкин, Пушкин, стихи о презренной черни. Я их читаю, а сам как ватный, но продолжаю, собравшись с духом, снег свежевыпавший, синеватый, кажется глазу лебяжьим пухом. Воздух январский до звона выстыл, снег словно ангел, льнет к изголовью. Господи, где это грянул выстрел, сумерки в доме окрасив кровью? Чьи это тени за речкой в поле, чьи это розвольни в бликах света? Как исказился гримасой боли писанный маслом портрет поэта. Боже мой! Пуля или комета перечеркнула талант вселенский. Падает в снег силуэт поэта, кровью подписанный, о, Кипренский.